Hi, everyone, and welcome to the Never Chain Talk Show with Nick Vujicic, a Life Without Limbs production. Today, I am so excited to introduce to you my friend Joseph Bondarenko for a conversation about a topic that's very close to my heart, the persecuted church. I am so excited to tell you that in 2017, I had the honor of traveling to Ukraine with Joseph to share the gospel with over 500,000 people in the center of Kyiv on the Christiadic. And here's a photo of that view. There you go. And in that crowd, 400,000 gave their life to Jesus Christ. We say 500,000, we know it was closer to 800,000, and let me tell you, one in two gave their life to Jesus. It was broadcasted to 24 countries on live mainstream television with no commercial interruption. And furthermore, here is a photo of me talking to the government, the Congress and House of Ukraine, talking about how important it is that as a nation, we honor the Lord with our law. You see them kneeling? That's right. At the end of me talking about the importance of countries honoring the law, the Lord with their laws, they get on their knees and say, God, forgive us of our sins and heal our land. I want you to know that the story of Joseph Bondarenko is the story that the world needs to hear right now. Today, he's going to be sharing his incredible story of building the underground church in the Soviet Union and serving over 7 years in prison for his faith. His story is powerful, it's full of miracles, and undergirded with the foundation of obedience and faith. There is not another story that I've ever heard that is so potent for a time like right now. And I want you all to know that there are even people watching right now who can say, I'm going through persecution. Nick, they don't want me to do this. Nick, they're making me do this. Because of my faith, I can't do that. Because of my faith, I need to do this, and it goes against my government right now. Well, I want you to know, our friends, we love you. I am so blessed to introduce to you the story of Joseph Bondarenko. Joseph, thank you so much for coming today. Ты так красиво говоришь, что мне уже хочется больше и больше рассказать о нашей дружбе, о труде, о служении. Joseph, tell us, how was it in the 1950s and 60s being a Christian in the region of the world that you were living in? Я хотел бы сказать такую мысль о том, что призрак демонический коммунизма бродил по Европе, но совершилась великая беда для России. С 1917 года он нашел место в России. И с того времени пошли беды, тревоги, так как этот режим решил, что верующим нет места в этой стране. Поэтому пошли гонения, невозможно было образование иметь. Готовила советская власть, готовила нового человека. Человека, который как бы Бог создал по образу и подобию своему. А они готовили по образу, видимо, обезьяны. Потому что новая коммунистическая культура, новые принципы, где нельзя было иметь свободы учиться, свободы работать, свободы проповедовать Евангелие, верить в Господа. Это очень-очень сложные годы настали для верующих. И после уже 50-е годы, после войны, они продолжили эту же идею о том, чтобы верующие не вошли в светлое коммунистическое будущее. Joseph, as a 38-year-old and my parents coming from former Yugoslavia, and everyone in the world knows about KGB, why was Christianity such a threat to the Soviet Union, and how did you become KGB's most wanted?
КГБ в Советском Союзе, они вошли во все сферы жизни. И везде они контролировали, командовали, они отбирали свободу, они вникали в церковь, они в церковь людей своих, чтобы изнутри разрушить церковь. А верующие представляли большую опасность, потому что они движимы Духом Святым, движимы Богом, они проповедовали правду, жили по правде, жили честно. И эта жизнь их пугала, потому что это режим был построен на лжи, на обмане. А христиане жили честно, проповедовали святую жизнь. Это не нравилось им. Они хотели, чтобы был новый человек без Бога, и поэтому они решали во всех сферах жизни контролировать, забирать свободу и диктовать так, чтобы жили люди, как они скажут по ихнему плану, по ихним всем этим наговорам. For everyone watching, I just want you to know that in this studio we have the Billy Graham of the former Soviet Union. I want you to understand that he was kidnapped by the KGB and told to renounce his faith in Jesus. Otherwise, he would be made an example of for all the other Christians. Brother Joseph, how did that happen? How did it happen that you became the most wanted man of the KGB? Ну, во-первых, я сам из семьи верующих, отец был пастором, и я с самого детства очень любил уже в школе организовывать детей, приводить их в собрания, беседовать с ними. А эта идеология им не нравилась, вера в Бога, поэтому они очень сразу же это заметили, что я имею влияние, и что из школы некоторые стали верующими и участвовали в христианской жизни. Вот, и поэтому для них это была большая опасность. Они заметили мое призвание, я имел призвание от Господа, и я хотел исполнять волю Божию, чтобы рассказывать о Господе, свидетельствовать, отстаивать права и свободы. Вот, и в школе это я делал, и в церкви я это делал. И поэтому это стало заметно для советской власти, особо для КГБ, которым это было вообще чуждым, это было вообще опасным. А сама Библия, она являлась буквально динамитом. И за то, что я ее проповедовал, рассказывал молодежи, детям, это было большой опасностью. Они Библию забирали, а за Библию садили в тюрьму. Wow. I would like to... I mean, my grandfathers were in prison, but they didn't tell me much about their experiences. They didn't really open up to me. They shared some stories, but in your book, you have many, many stories, including difficult days. You had some tough guys that you had to face in prison, but you also saw miracles. Tell us more about the difficulties that you had in prison and some of those stories there about your faith. Да. Ну, в тюрьме это чем больше были страдания и переживания, тем больше Бог являл силы, давал мудрости, мужества свидетельствовать начальству, надзирателям, а также заключенным. И Бог давал особую милость, когда отдельно закрывали меня в камеру, и лед, холод, подливали на пол холодную воду, и надо было в этой воде стоять, в этой воде и вставать на колени, молиться. А потом еще подослали человека, который имел цель, чтобы убить меня. Но вместо того Господь проявил величайшее чудо, Бог покорил его сердце своей любовью, проповедью слова Божьего, оно влияние на него оказало, и он исповедовал, рассказал
заговор КГБ, о том, что не хотели, подослали его, и рассказал о своих преступлениях, исповедался и стал истинно верующим человеком. За это, конечно, я снова был закрыт отдельно на 3 месяца в одиночную камеру, потому что покаяние людей, которые приходили к Богу через мою проповедь, они не прощали. Вот. И Бог так чудеса за чудесами показывал вот, в жизни моей. В Киеве, вот там, где мы недалеко с тобой проповедовали, там тюрьма. И в этой тюрьме меня посадили в тройник. Камера имеет с углом такая, небольшая. Ночью, 3 часа ночи, мне подослали человека, которого снят скальп здесь, полный весь крови, и он ненормальный был, и его подослали, чтобы он расправился со мной. Он набросился на меня, ко мне. Я стал уже в угол здесь, и когда уже осталось метр до меня, он разлетелся, злой, и все. Я сказал, именем Господа Иисуса Христа запрещаю тебе, сатана. И он упал здесь, и начал эту слюну испускать себе, и кричать, и биться о пол. Потом его уже к утру забрали. Но целая ночь была в борьбе. А Господь показал свое чудо, свою руку проявил, и проявил это величайшее чудо. Но таких чудес очень много было, потому что очень близок Господь тогда. Особая молитва тогда. Особая близость самого Господа, вот, к душе. Ты испытываешь, лично говоришь с Господом, Он лично тебе отвечает. Вот, и это день за днем новые и новые милости и победы там, в этих очень сложных условиях. Wow. I can't imagine what you've been through. We could talk for hours and hours, and I am... Just, I've read the book and I've seen how many also miracles where your faith through those difficult times, God also gave you grace and mercy to see miracles supernaturally of provision. Tell me some and share with the audiences. Tell us how God did provide and how He supernaturally came and you saw miracles. Меня перебрасывали на самые тяжелые работы. И особо эта работа была в воде. Меня перебросили на остров. Это совсем с заключенными, которые не стали на пути исправления, самыми отъявленными бандитами. И там надо было выполнять норму, косить камыш в воде, вода холодная, замерзала она, и ноги замерзали, но надо было целый день, не выходя, косить это. Я один раз не вышел на работу, в бараке тоже вода на полу, и нельзя и посушить одежду, тоже мокрая, и спать очень тяжело было, и невозможно было. И я не вышел на работу, у меня большая температура, я заболел. И пришел начальство утром, и дежурный сказал мою фамилию, что не вышел на работу. А это являлось большое преступление, сильно наказывалось, кто отказывался от работы. Но я сказал, что я не могу идти, у меня температура, я встать не могу. Вот, они узнали мою фамилию, прочитали. А, это один из апостолов. Это желательно, чтобы такие на свободу не выходили. Это и взяли меня за руки, за ноги. Это бросили в эту грязь, в эту воду и начали бить ногами. Вот, желательно такие, чтобы меньше проповедовали. Будет лучше, на одного будет меньше. А мне совсем было тяжело. И когда они ушли, я пришел в себя чуть-чуть, стал на колени и сказал, Господи, исцели меня. И я почувствовал, как рядом со мной стоит Иисус, и я обнимаю его ноги, говорю, Иисус, я не прошу свободы, а исцели меня и мои больные ноги, и я буду служить тебе, сколько ты скажешь мне, даже в этой неволе. И
я почувствовал этот божественный огонь, его руку, его голос. Вот. Живи, сын мой. И Бог благословил. Я после этого не болел. Мои ноги были исцелены, которые болели еще из детства. Вот. И Бог дал сильную победу. И заключенные все говорили: о, есть Бог. Это действительно Бог сделал. Это точно Бог сделал. Вау, слава, да, Богу, слава Богу. Да, это было сильнейшее свидетельство. But many more stories. I mean, that's just one of many, correct? Now, we know that in your book, you share about how other brothers and sisters were also going through a lot of persecution and struggles. How did it feel in different levels? But also there were others who knew about you, who gave you a lot of support, a lot of prayer. People were fasting for you and begging for God's release of you. How did it feel to have your brothers and sisters' support when you were in the depths of despair? О, это очень большое значение. У нас было в пятницу пост и молитва. Это по всему Советскому Союзу за заключенных. И целый день. И я постился. А там эту пайку я отдавал другим заключенным, бо я не ел же в этот день. А одна пайка, она небольшая, но я отдавал, а сам молился и постился. И в это время вот поста и молитвы. И молились на свободе. Настолько я получал силу, настолько получал мужество, настолько радость, настолько Божье откровение приходили в мое сердце. Я по-особому, и даже когда я повредил глаз, то я со свободы получил письмо. Одна сестра пишет: я готова отдать свой глаз, потому что мы молимся и сильно любим вас. Аминь. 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 What a perfect testimony. Just on that note, on to the church worldwide, that it's one thing to pray for someone, but to let them know that you are praying for them. I think this is something that the church doesn't understand the power of. Real prayer, praying, and letting that person know that we're praying for you, we're standing with you. Да, но тогда церковь поднимала голос, тогда церковь рассылала всем письма, гонцы были специально, ездили и сообщали, о чем молиться, о ком молиться, адреса, помощь. Это делала церковь объединенно уже. Эта работа была налажена нами. Вот. По всем городам, по всем церквям церкви поднимались, церкви не молчали. Церковь не молчали, свои письма писали в правительство, писали в другие страны. Вот. Церковь очень поднимала свой голос. И даже у нас потом был создан комитет в защиту совет родственников узников. Возглавляли его сестры одни, мужья сидели в тюрьмах, а сестры или родственники узников организовывали этот совет и распределяли материальные средства, и помощь с письмами, и помощь в лагерях, передачи, и организовали молитвы, все знали фамилии, всем рассылали, церкви все дышали буквально этим. Wow. To me, we know as evangelists, Joseph, that prayer is so important. And during that era of the churches feeling more persecution and persecution growing in the church undergirded with prayer, how did that persecution in the church grow and be sensed before the revival broke out? Но чем больше усиливались гонения и страдания, тем больше и дети верующих, и окружающие, что соседи, друзья, тем больше тянулись в церкви и каялись. Вот это удивительно. И статистика атеистов была, почему усилились гонения. Потому что первая волна гонений принесла результат такой, что церкви увеличились.
Они думали, что усилят гонения, и церкви уменьшатся, будут слабее. А наоборот, усилили гонения, начали добавлять вторые сроки, там же в тюрьме, суд создавали и продлевали. Если ты отсидел 3, там прибавляли еще 3 или 5 лет. Они думали таким образом, что церковь замолчит, люди перепугаются, не будут каяться, а наоборот. Еще больше людей каялись, приходили в церковь, и даже из знаменитых, и даже начальник лагеря в Черкасской области покаялся. Свидетельство наше в УЗах приносило покаяние для заключенных, и свидетельство церкви гонимой приносило большие плоды покаяния на свободе. We know that the former Soviet Union shortly after fell, then freedom rang. How was that feeling for you when you saw the oppressed people of God be faithful, covered in prayer, the government's hoping the church is going to disappear, that the church would be silenced, and then the former Soviet Union collapsed, revival began, and freedom rang. How was that feeling in Joseph Pontarenko's heart and your wife Maria's heart? У меня нет таких слов, чтобы передать эти возвышенные чувства. Вот, так как сильные контрасты, полные угрозы. Вы живыми не выйдете. Вот, вы и дети ваши погибнете. А мы получили свободу. И эта свобода была результатом многих борьбы, страданий, ходатайств правительства, объединения друг с другом. Вот. И небо ответило на эти просьбы и молитвы, потому что народ очень был темный, необразованный духовно, морально опустились, алкоголизм, наркомания, молодежь очень упала. И поэтому Бог услышал наши молитвы, Бог увидел наши узы, наши страдания и послал неожиданную свободу. И это не наша заслуга, это заслуга нашего Господа. Потому что действительно нам надо всегда было радостным улыбаться, даже перед грозными следователями КГБ и все, хоть и внутри подчас было и больно, и не так, но мы должны показать, что мы, верующие, внутри имеем особую радость, особый духовный огонь, Дух Святой, который нас держит, благословляет. И поэтому Муся и говорила, жена моя, я не понимаю, и наступила свобода, а ты куда-то летишь, бежишь, дома не бываешь, или ты умрешь скоро, или что, что ты все это самое куда-то летишь. Что случилось? Почему? Сибирь, Украина, Молдавия, Кавказ, в чем проблема? Аж потом мы поняли, мы не могли надышаться свободой, мы не могли вот, выразить вот эту Богу благодарность, чтобы рассказывать и в тюрьмах, институтах, на площадях, на стадионах. Это было что-то особое. Чтобы его понять, надо пережить. Вау. Вау. Brother Joseph, you know the presence of Jesus. Tell us what the presence of Jesus is for you and the scriptures that helped sustain you in all of those years of oppression. Слово Божие, оно было у нас внутри. Мы его учили с детства. Мы учили его знать наизусть. Мы Слово Божие, может, сокрыл я в сердце, как Давид говорит, чтобы не грешить. Оно сокрыто в нашем святое святых, в нашей жизни было. И поэтому его влияние очень
было большое, когда мы могли этим Словом Божьим делиться с всеми окружающими людьми. И Божье Слово особо, Его обетование, «Не бойся, ибо я с тобою, где я, там и слуга мой будет», сказал Иисус. А для вас, благовеющий, пред именем моим взойдет солнце правды и исцеления в лучах его. Мы все это обетование переживали на себе. Всходило солнце правды в этих жутких условиях. В сердце была радость, в сердце Дух Святой, в сердце Господь, в сердце небесная жизнь. Мы на земле, а живем небесной красотой, небесными всеми Божьими обетованиями живем. И вот это обетование одно за другим, они буквально давали нам жизнь в такую особую, духовную. Так как даже не бойся, 365 или 66, на каждый день года в Библии есть «не бойся, не бойся, не бойся». Так что, слава Богу, эти обетования, они грели наши души, они радовали нас. И заключенные это видели, что мы этим живем, что Бог нас питает этой небесной пищей, что Он нас посещает. И когда мы с Чарльз Дюком, астронавтом, посетили уже, я был на свободе, посетили и Дороти, его жена, лагерь, где я был, они с большими слезами, большой букет, 50 роз, большущих, красивых, положили на нары, и мы стали там на колени, поблагодарили Господа. Все начальство стояло, управление, генерал стоял, начальник лагеря, надзирателей 15 стояло, офицеров. Как? Астронавт? А он говорит, мы тут преклонили колени, где Бондаренко молился столько лет и благословлял вас, и свидетельствовал вам о Господе. Вот. И поэтому, говорит, я хочу с вами всеми встретиться, вам засвидетельствовать во всем лагере, и всем подписать Библию. И собрали, все собрали этих всех офицеров, все начальство, имели сильное общение там, в лагере, где много заключенных покаялось. Аминь. Аминь. Чудеса. Это чудеса. Вау. Ты же спрашиваешь за чудеса. Это Вау. Чудеса Господни. Да? Аминь. Да. Аминь. Аминь. Да. Бог являл очень часто, очень много и особо, и даже на свободе. You know, a lot of people, Joseph, in the world go through suffering and pain, and a lot of us, it's circumstantial. You went in through your suffering because you chose not to renounce your faith in Jesus Christ. What is your message to those people who are still questioning, how can a loving God allow you to suffer? Vera, которая не испытывается страданиями и другими испытаниями, она не является сильной и искренней верой. Потому что верить в хороших условиях и верить в гонениях и страданиях – это очень большая разница. Многие выбирают этот путь. Вот верить, чтобы все было хорошо. Вот. И поэтому очень многие... Многие верующие в Советском Союзе, они избрали путь компромисса. Быть верующим и не принимать никаких страданий, никаких поношений, быть в почете в мире, учиться, чтобы никто их не исключал с института, чтобы их не бил, не отвергал их. Они избрали такой путь. Церковь, как мы сегодня видим здесь и в Америке. Америка прощается со свободой. Мы видим и здесь это. Два лагеря людей и даже в церкви. Одни идут узким тернистым путем, соблюдая Слово Божие, не культуру американскую, а Слово Божие,
истины Господни, твердо, незыблемые вот истины Божии. А другие идут на компромисс. И то можно, и много различных. И дружб, и разводов, и среди молодежи все допускается в церкви. Допустили еще в 60-м году. Мы в 60-м году выступили в открытую борьбу. В 60-м году и в Америке уже в школах и молитвы, и 10 заповедей сняли, и другое. И верующие согласились. Мы не согласились. Мы не согласились, чтобы дети были под влиянием атеистов. Мы сказали, не отдадим детей. А здесь отдали в Америке. Не надо детей наказывать. Розги не надо, как Писание говорит. Очень многие вопросы по воспитанию, потеряли детей, потеряли молодежь, вот, и новое поколение выросло к каким-то социалистическим. Это нас волнует. Before we felt here in America the pressure against the churches, which is quite evident against the church in many aspects and dividing the church in America, you being here, for many now, decades, several decades, you saw America from, first of all, a distance. I'm so curious, before you came to America, my first question about America was, what did you think of America just before you came to set your foot on American soil? Да, но у нас самые добрые были чувства, что это христианская страна, что в них свобода есть собраний, свобода проповеди Евангелия, Библии мы получали, ведь дорога спасительная была для нас от Америки, книги, Библии шли, это очень важно, очень многое сделали для нас американский народ, американские церкви, они очень любили нас, поступали очень много Библии. Трудно, понятно, маскировали в машинах, двойное дно, различные это, тайники, и все, они участвовали в этом, и Бог нас благословлял. Поэтому мы понимали, что здесь Америка основана на Слове Божьем, на библейских доктринах, это сильная, христианская, интересная, благословенная страна. Так мы понимали. И так мы, кажется, 20 лет и прожили, когда приехали. А потом она стала... А теперь мы живем в другой Америке. Yep, другой Америке. Да. In 2004, you told your family, watch America be divided. In 2004, on the topic of LGBTQ, in 2015 or 16, now living there for a while in California, you told your family, watch now how California and America speed up towards socialism and communism. When you said that to Americans back in 2016, 2017, people thought you were crazy. Now, we're looking now, and look at the history of where you've come from to now coming to America and now seeing where we are is 2021. What is your observation of America today? And what is your message to the American church today? Ну, мне очень больно, что американские церкви и особо мега церкви не подали голоса в защиту свободы, в защиту Слова Божьего, в защиту божественных принципов Евангелия, не подали свой голос. Имея уши, не слышат, имея глаза, не видят. Это больно для нас, и мы видим, как идеи социализма здесь пропагандируются среди молодежи. Они не понимают, к чему они идут, к какому они образованию идут, к какому... темному времени идут,
Поэтому для нас это очень больно, и хотелось бы сказать американским церквям, американскому народу: проснитесь, дорогие, будьте бескомпромиссны, пробудитесь. Чтобы было пробуждение, многие проповедуют пастора о пробуждении, но чтобы было пробуждение, обязательно будут гонения. Только после них, после этих гонений, как мы пережили, наступило настоящее пробуждение, свобода. Но перед этим были узы, страдания, смерти. Многих мы лишились на полях битвы. Вот. Побеждающая церковь, она именно наследует все. И Слово Божие говорит о том, что все периоды церкви, и вот до Лаодикийского написано всем: побеждающий наследует все. Поэтому мы должны вступить в победу Иисуса Христа, пользоваться этой победой Христа и провозглашать эту победу, провозглашать, возвратиться к принципам Библии, к тщательному разбору Слова Божьего, к постам, покаянию, к молитвам, к обновлению своего служения. Без этого не наступит пробуждение, без этого победы не будет. Прежде чем мы вступили в борьбу, узенький круг друзей, молодежи, мы первые это между собой оставили все прошлое в покаянии пред Богом и перед старшими братьями. И Бог начал свою работу через чистоту сердец. Если это у пасторов не будет истинного покаяния, не будет истинного исповедания, не будет истинного пробуждения, не будет той победы, которую сегодня многие ожидают. Поэтому я знаю, мы начинали с этого, и Бог проявил сильную свою славу, и прославился Господь. Хотя нас считали отверженными, негодными, презирали нас, как сегодня многих и в Америке уже презирают, нас презирали, считали людьми третьего сорта, легко можно было обидеть, убить, забрать работу и так дальше. Сегодня это мы наблюдаем уже в Америке. Поэтому как никогда нам надо вступить американским церквям, американскому народу к обновлению своей жизни, своего служения, к истинному покаянию, к чистоте, к святости, исповедуя все старое и взять все новое Слово Божьего. To all the American church out there in particular, before we go to the worldwide believers out there currently going through persecution, my biggest fear is in fact that America still not being yet an underground church at this point, how much more persecution or oppression must we have before we really wake up from the coma that we're in? We're here in the studio with Joseph Bondarenko, who's 84 years old, who actually will never take the vaccine. He knows it's an experimental deal. He knows that he goes to a church that did not close down. He comes from a background where government tried to control the country. And because he's known this and he's felt this, he's warning America, simple, ask God to give us the conviction of making sure that we stand pure as a church before Him. What have we done that we should not have done? What have we not done that we should have done? How should we have been praying? In just not around election, how many Americans are praying? How many churches are picking up the phone and saying, how can we pray for you? Intentionally, a foundation of prayer, that is when revival came. That is when you chop down a tree, get a bunch of wood, and you start a fire. It's not a fire just on the ground that's coming from heaven. God has taught us in scripture how to stay steadfast, how to write these scriptures upon your heart, to cease, to never cease from praying, and to cease any decisions that we make just because someone else is going along with it. Joseph is a perfect example, not as a perfect human being,
but a story of perfection in God's mercy and grace for anyone who anchors their soul in understanding the truth on the exponential level of that one verse. For me to live is Christ, and for me to die is gain. We in America are not even doing what he did as a child. Joseph Bondarenko grew up as a kid memorizing scripture, learning hymnals, the songs that he could sing with behind his prison bars, having scriptures that he can hold onto when he was in that jail cell where he could not even sit. He was in a cell where he could not sit for many days. But he held on to scripture. He held on to songs that ignited that fuel and fire and faith that held him through. America, this is the time to be the church. This is the time. Joseph, as you know, there are many countries that are going through persecution. In fact, I will never forget when I was in China for one of the first times, I met underground church members. And do you know what he said in 2007? He said to me with tears, he grabbed my shirt. He said, "Brother, we're praying for America." I said, "Okay." No. "We're praying for America. Us 1 to 200 million are in the underground church of China. And we're begging for America to bring America to its knees." He said, "We need America to fall as a country for the believers of America to actually wake up." In 2007, and in 2008, we all know what happened, the global economic crisis. It was bad for a little, but then 2013, 2014, it got better again. Now, in this era of America, this is the test for American church. Now that's America. We've talked about America enough. There are so many more persecuted Christians in the underground churches all over the world, and they're watching right now. I want Joseph, you right now, to give a word of encouragement and exhortation to those who are being currently persecuted in their own country around the world. Но ведь то, что я пережил и увидел, что при умножении скорбей умножалась Божья благодать, Божья сила, Божья радость, вас тоже Бог будет поддерживать, потому что да не смущается сердце ваше, Христос сказал, веруйте в меня и в Бога веруйте. Не должно просить Господа, чтобы Бог отнимал страх, чтобы давал мужество и силу, чтобы давал терпением, терпением вашим спасайте души ваши. Еще немного, очень немного грядущий придет. И Слово Божие говорит, утешайте друг друга этими словами, что я гряду за вами, что я скоро приду, что я не забыл свою возлюбленную невесту церковь. И Господь сегодня на пороге уже, мы слышим Его шаги. Как никогда, перед рассветом, я понимаю, хочется спать. Появляется равнодушие, беспечность. Да ободрит Господь всех вас, ободрится, облечься силой Духа Святого, Его мудростью, облечься Его мужеством, облечься Его терпением и дождаться возвращения нашего Господа. Он грядет. Он сказал, не оставлю и не покину тебя никогда. Это его заповедь. Он не отречется от своих обещаний. Он не отречется от своего слова.
Он не отречется от того наследия, которое приготовил для верных и святых, которые бескомпромиссно сегодня отдают свою жизнь, положили на алтарь, страдают, умирают, переносят муки, издевательства, гонения, пытки разные. Господь сказал: не заботьтесь, я позабочусь о вас. Не заботьтесь даже, что сказать, когда наступят эти часы, Дух Святой будет давать вам время, возможность и мудрость, что сказать, как ответить, и чтобы это слово было побеждающим для врагов и светом и благословением для верных и святых, которые вокруг вас. Да укрепит Господь вас, да даст вам силы, да даст вам мудрости, и излёт обилие Духа Святого для победы, для разрушения твердынь дьявола, который сегодня очень ополчился, зная, что его время приходит к концу, зная, что время погибели. И зная о том, что церковь, на которую они восстали, на вас, на всех нас, на верных, которые подняли свой голос в защиту свободы истины, дьявол знает, что эта церковь будет его судить в последнее время. И это время приближается. Поэтому дьявол сегодня спешит сделать больше зла. Спешит больше сделать различных уронов для того, чтобы смутить людей. Для того написано, дабы и избранных прельстить. Не обольщайтесь, не поддавайтесь на различные ложные предложения сатанинские и обман его, потому что он захочет даже и избранных обольстить или обмануть. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что человек посеет, то и пожнет. Сеем добро, пожнем добро во сто крат больше. Сеем правду, пожнем правду и истину и свободу. Те, что сеют зло, сеют ненависть, сеют равнодушие и беспечность, рискуют, имеют шанс остаться на дне великой скорби. Поэтому да благословит Господь оставаться всегда, везде чистыми, верными, святыми. И скажу для радости всем вам: святой, да, освящается еще, а нечистый пусть сквернится, не огорчайтесь, Господь близко, слава Ему, Он грядет. Вау! Right now you're watching, I want you to know that you need to buy and pass on many, many books. KGB's Most Wanted by Joseph Bondarenko. It is a story not only of giving all the glory to the Lord in how he holds and sustains those who believe in him, but also a depth of faith that you're going to need for yourself and your family, possibly in the coming days. Be inspired. You know, some of those books you pick up and you can't put down. This is a book that I had to continue to put down because it was just overwhelming. The miracles, the tears. It was just a book that I couldn't read it all at once because it was like, wow, I can't imagine what they've been through as a family. Can't imagine the feelings and the thoughts of Joseph going through that. Yet, he is one modern time apostle, preacher, that was persecuted for his faith, that did trust in the Lord with all his heart. And that book is going to inspire you, move you. The stories you'll never forget is what you need to get in for you and your family and all those loved ones. I also want you to know to pray for Joseph Bondarenko, and the goodcallministries.org is where you can get your book, become a monthly supporter, help him. You know, maybe some media outlets who would love to have Joseph's story, your podcast. We want here at the Never Chain Talk Show with Nick Vujicic to be a platform to showcase incredible testimonies and people who've been through a lot but yet seen the glory of God. And here at the
staff and team of Life Without Limbs, we want to ask you to pray for our brother Joseph. Right now, they're looking at developing a documentary and a feature film for Joseph and his family to share with the world, not only what has happened, but what may actually be coming to your country soon. How do we prepare? And me as a father, I want you to know that as my grandfathers went to jail, my dad's dad, Vlada Vujicic, was hiding in their own little apartment when the government came to bang on the door. They opened the door, they hid my grandfather, and the military found him. It was one of the most traumatic experiences of the Vujicic family, seeing dead Vlada, Vladimir Vujicic, get dragged out of his own home against his will, leaving his wife Nada screaming, pleading, "Don't take my husband." Children crying, "Please." Not knowing if they would ever see him again. Now I look at my boy, who's here in Texas, and we know that he is memorizing scripture. So if one day, any time persecution comes at our door, we can look at the story of Joseph Bondarenko and those who've gone before us in all other countries to remember that Jesus is Lord, and he will remain on the throne. Joseph Bondarenko, thank you so very much for sharing your story. May God bless you. May God bless you and Maria, your five children who were all married. You have many grandchildren, and the legacy, though, of the people who are going to be in heaven because of your faithfulness, because of the people also who've sustained you in prayer and encouragement. Together, we can see many more people come to heaven. We love you very, very much, and we are so honored and blessed to have had you here. I want you all to know we are so blessed to be here in the studio with you, and may God bless you, sir.